религиозная община современного иудаизма Иммануэль города Одессы представляет лучших раввинов движения. Здравствуйте! Самый популярный комментатор Торы Раши, Раби Шломой Цхаки, живший в XI веке в Провансе, на юге Франции, комментируя первый стих Торы, писал, что Тора должна была бы начинаться не с рассказа о сотворении мира, а с 12 главы книги Шмот, второй книги Торы, то есть с нашей недельной главы Бо. А именно со следующего стиха. Месяц этот для вас – начало месяцев. С первой заповеди, полученной не человечеством в целом, не одним из патриархов, а всем еврейским народом. Таким образом, Раши противопоставляет две первые книги Торы. Книги Брешит и в первых двух главах книги Шимот преобладает Агада. Центром повествования является преистория человечества и история жизни патриархов еврейского народа. Наша же недельная глава является собой новое начало – рождение Галахи, еврейского законодательства. Закон, несомненно, является центром иудаизма. Иудаизм – религия заповедей. Это одно из принципиальных отличий иудаизма от христианства. Тем не менее, мы могли бы ожидать, что изложение заповедей начнется с описания символов веры в единого Бога, тех самых, с которых начинаются 10 заповедей, о которых мы будем читать позже, через две недели. Но эти заповеди, как и законы праздника Песах, нас ждут далее – а предшествует им, как и всем остальным заповедям, заповедь календаря. И это несколько удивляет. Ведь на первый взгляд заповедь устройства календаря накладывает на нас простую, чисто математическую обязанность. Но в действительности она вводит нас в сложнейшую сферу борьбы человека со временем и созидания в этой борьбе личности, индивидуальной и национальной. Наша жизнь отличается неповторимостью всего происходящего с нами. Часы за стрелками, движущимися по кругу, символизируют природу с ее процессами, которые циклически повторяются. Круг ⁇ это символ природного времени. Но время человеческое и историческое невозможно описать окружностью. Оно представляет собой прямую линию, отрезок, может быть спираль. Но в отличие от природного времени, наше время не возвращается к началу. События нашей жизни от рождения до старости одноразовы и потому подвержены забвению. Способность забывать, быть может, самое характерное качество для существования человека в этом мире. В этой способности забывать содержится как благословение, так и проклятие. Мы переживаем бурные события, испытываем сильные потрясения, но очень многим из них суждено быть забытыми. И добродетель юности и любовь жениха и невесты заносятся пешком забвения. Если мы, вопреки естеству, хотим помнить, то это не дается нам само собой. Память необходимо создать и затем поддерживать. Помнить это большое интеллектуальное усилие, если речь идет о человеке, и национальное усилие, если речь идет о народе. Но дело не ограничивается просто тем, помним мы или забываем о тех или иных событиях прошлого. Проблема намного сложнее. Память и в самом деле необходима нам для сохранения важнейших событий прошлого. Но не только для этого. Она необходима нам прежде всего для того, чтобы сохранять свою личность. Представьте себе человека, который утратил память, и вы сразу поймете, что без осознания прошлого существование личности невозможно. Это верно как в отношении отдельного человека, так и в отношении целого народа. Даже отдельной личности память не дается легко. Но в отношении народа она вообще не создается сама. Ее необходимо созидать заново в каждом поколении. Переживания родителей не передаются автоматически сыновьям. И именно национальное забвение, а не память, являются естественным процессом. Война против забвения, построение самоидентификации – это главная цель национального воспитания. Исход из Египта, как переживание независимости, освобождение народа является одним из тех одноразовых событий, которые невозможно повторить. Как всякому переживанию, и ему грозит опасность, забвение и смерти. И поэтому Тора после заповеди календаря, заповеди «подчинить себе время», связывает именно с исходом свои первые повеления и символы. В центре их заповедь «помнить». «Помни этот день, в который вы вышли из Египта, из дома рабства». Добиться выполнения этой заповеди мы сможем только с помощью воспитания. И расскажи сыну своему в тот день так. Ради этого сделал Всевышний мне, когда я выходил из Египта. Традиция учит нас тому, что память сохраняется только тогда, когда запоминанию сопутствует новое переживание. По сути, как бы театрализованное представление события. Только если мы постараемся заново пережить это событие, Участвуя, например, в пасхальном седере, только тогда может быть успешным воспитательное действие. Еврейский календарь выводит нас на театральную сцену, на которой мы, воссоздавая прошлое и осознавая его, созидаем свое коллективное и индивидуальное самосознание. И это эффективности этой реконструкции прошлого и осознание его зависит наше будущее и вся наша дальнейшая судьба. Многие опасности подстерегают еврейский народ на пути из Египта к земле обетованной. Но главная опасность – это забвение, энтропия. Эту опасность трудно увидеть глазами, трудно пощупать руками. Ее источник – время. Эта опасность подстерегает каждого из нас. Мы боремся с ней при помощи памяти. Но мы смертны. Личное спасение невозможно – как невозможно построение коммунизма в одном отдельно взятом государстве. Но мы часть народа, которому мы принадлежим, часть страны, в которой мы живем. Помните, что сказал Мардыхай царица Эстер, когда она сомневалась идти ли к Хашверошу, когда он не звал ее уже 30 дней? Так вот он сказал, не полагай в душе своей, что спасешься в царском доме одна из всех иудеев. Ни у кого нет особого статуса, ни у того, кто ездит на метро или на автобусе, не у того, кто плавает на собственной яхте, ибо срок и беда, как говорит Когелит, постигают их всех. И когда умирает человек, его воспоминания умирают вместе с ним. И чтобы не начинать все сначала, мы, как община, как общество, обязаны заботиться о создании механизмов коллективной памяти, памяти сверхъестественной, может быть, даже противоестественной памяти, призванной обеспечить преемственность поколений сохранение и передачу знаний, а значит и дальнейший прогресс. Заповедь и скажешь сыну своему, и создает эту коллективную память, которой еврейский народ отличается от других народов. Память, благодаря которой наш народ выжил на протяжении веков без своего государства, без армии, часто во враждебном окружении. Память, которую мы обязаны передать нашим сыновьям и дочерям. Шаббат шалом.